Добрый день. Добрый день. О чем тут беседуете? Да всяко разно. Пока не удалось побеседовать, зато видела две компании, которые выпивают с утра. И я стала просто невольным свидетелем. Они успели и наоскорблять, потом выпить, потом перессориться. Причем одна компания, а потом вторая. Поэтому пока тему не нашла. Безобразие. Задавайте вы. Безобразие. Вы один, вы не пьете. Есть шанс, что можем поговорить. С удовольствием. О чем хотите поговорить? О чем хочу? Да. Давайте о духах. Давайте. Ароматы. Шанель. Как вам? Как вы считаете, Давайте. из-за чего европейцы стали применять духи? Чтобы забивать вонь. Вот как Если приятно это, поговорить с образованным, изначально было. знающим человеком. Как это приятно, вы не представляете. Это, Поверьте, я знающий человек. то есть И вы, в этом наверное, разбираюсь. даже еще и разбираетесь, почему возникла такая обувь как итальянская сабо, итальянская, французская, по-моему. Да, знаю. Ну, вроде даже и в Голландии такое было, похожее. Да, знаю. Но причина точно такая же, да, примерно. Грязь на Не, улице. не совсем. Ну, грязь на улице. Да, грязь и говно на улицах, поэтому по улице ходили в деревянной обуви, вот и я потом об этом. заходили в дома, снимали и дальше уже проходили в адекватной обуви. Почему мы так с вами поздно встретились? Ведь могли уже полгода разговаривать обо всем об этом. Все какие-то эти... Так полупьяные Бог расположил. Пьяные Так просто компании. расположил Бог. Да, да. Очень интересно, очень интересно. Честь воскресенья. Задайте еще какой-то вопрос. Эрудиция у меня, в принципе, на месте. Ну, Про- только не как бы подумайте... проэкзаменовали. Давайте еще о Не чем-то. подумайте, что провокационный вопрос. Просто мне интересно, насколько, как говорится, владеют информацией ваши граждане. Ой, Когда ну я появилось, владею информацией. когда вошло в употребление слово «украинец»? Не. Вы стали на тонкий лед. Мы начали про Шанель, и вы меня пытаетесь сейчас повернуть. Давайте в другую сторону. Не, я Вы на без тонком всяких- Я не льду. хотел бы, чтобы вы это негативно восприняли. Я не собираюсь вас не подначивать никак. Я это знаю, как минимум потому, что в моей стране война, и историю мы уже несколько проштудировали. Я люблю быть в теме. Поверьте, я в курсе, но опять же, это тонкий лед, мы можем поссориться. У меня нет желания с вами ссориться. Да не буду я настаивать, собственно. Давайте лучше про мельницы в Голландии, Это в же не Нидерландах, мельница, это если насос. хотите. Это в основном насос. Ну, выглядят... теперь вы меня сделали. Тоже Она видно, что что-то расположена- понимаете в У жизни. них прибрежная полоса расположена ниже уровня моря, и это не ветряные мельницы, это насосы. Как вам живется в вашей стране с такими мозгами? Да, почему вы считаете, что в нашей стране с мозгами плохо? У нас с мозгами все хорошо. Не, я вас спрашиваю, как вам живется с вашей эрудицией в вашей стране и в вашем окружении? Пока я ничего не считаю, я просто спрашиваю. Да прекрасно живется, прекрасно. Угу. Вокруг вас такие же эрудированные люди? Ну, вокруг меня много разных людей. Но я вам хочу сказать, что вот эта эрудиция наша с вами, она к чему? Цель-то основная, это эрудиция. Это научиться все-таки находить в каждом человеке что-то интересное. В любом человеке. Вы извините, мне тут просто кто-то так настойчиво названивает, поэтому я сбиваю. Пожалуйста. Вот тоже кто-то невоспитанный, видите? Пожалуйста, Разбила, человек не понимает. Я вообще никуда не спешу. Можете поговорить или можете там дальше пойти. Не хочу, нет, я хочу с вами поговорить. Пожалуйста, Итак, я готов. Цель нашей эрудиции в чем? В каждом человеке находить что-то интересное, потому что
в принципе, конечная цель образования, это, наверное, все-таки вот это. Я с вами полностью согласна. То есть, если у тебя есть возможность что-то узнать новое или хотя бы подтвердить свои какие-то познания, вот в этом и есть интерес, вот в этом и есть, наверное, смысл диалога. Не переубедить, а хотя бы полюбопытствовать. Ну, я Золотые как-то так слова. это вижу. Золотые слова. То есть самосовершенствование, самопознание, допустим. То есть вот так вот, понимаете? Потому что от того, что вы мне там скажете, что я некрасивая, вы лучше не станете, я красивее тоже. Ну, как бы вот такое. Поэтому я говорю, надо просто каждому человеку использовать как какую-то возможность для самообразования, скажем так. Золотые слова. Ну, видите, и поспорить не о чем. Кстати, вот вы сейчас упомянули вот это слово «красота». Вы, безусловно, и без меня это знаете, но я хотел бы вам все-таки еще раз напомнить, что мужчины никогда не разделяют внешнее и внутреннее содержание женщины. Почему? Потому что настоящий мужчина всегда видит, как внутреннее содержание женщины пробивается в ее внешность. И вот этот внутренний свет иногда для некоторых мужчин даже важнее, чем вот эти вот идеальные формы. Вы правильно сказали, настоящие мужчины. Таковых сейчас значительно меньше, чем, наверное, было раньше. Сейчас вообще, мне кажется, мужчины начинают становиться какими-то вот, ну, молодые, скажем так. Они уже, знаете, они уже больше не мужчины, а какой-то продукт воспитания женщин, инфантилы, и они уже, знаете, они уже по антропологическим признакам мужчины, а вообще в душе, ну, знаете, беда нынешнего поколения в том, что не ценят семьи, не ценят вот этот вот институт брака, а вместо этого пытаются навязать какие-то глупости, типа там однополые браки, мне вообще не близка эта тема, гендеры какие-то или трансгендеры, или там третий какой-то род. То есть, понимаете, раньше никто не ценил институт семьи, а сейчас мамы и бабушки воспитывают мальчиков, но что может с них вырасти, когда модели отца нету рядом, понимаете? Вот такое вырастает. Поэтому им внешнее гораздо важнее, чем внутреннее. Они этого не понимают. Да-да, согласен с вами полностью. Скажите, а как вы считаете, вот эта тенденция, она идет с запада или с востока? Я не могу так быстро ответить, я как-то не обдумывала этот вопрос. Но мне лично кажется, что, наверное, больше все-таки с Запада, потому что мне кажется больше с Запада. Но это мое сугубо индивидуальное мнение. Ну а вот такое громкое заявление, что в принципе источник всех этих перемен это сатанизм, вы готовы разделить? Нет, не готова. Ну, я сразу сказал, что это громкое заявление. Не готова. Вы Ну, понимаете, я говорю, я с вами настолько откровенно, что мне не хочется или шутить, или там как-то... да я не Вот я шучу. не готова это разделить. Вы знаете, что в Соединенных Грешное и Штатах, праведное смешивать не нужно. Ну, не нужно и все. Грешное и праведное – это две в большие Соединенных, разницы. Поэтому сатанизм – это не оттуда. Нет. в Соединенных Штатах есть церковь сатаны. А в России есть храм войны. Нет, я о другом. Я говорю, что Нет, церковь а я сатаны, об этом. и основное требование для вступления в церковь сатаны это отказ от крещения. Не, я крещенная, и еще раз говорю, эту тему даже обсуждать не хочу, потому что для меня это как кощунство, если хотите. Даже если мы это обсуждаем, это грех для меня лично. Давайте эту Я вас тему мы понял. тоже уберем. Я вас Как понял. вам? Как скажете, как скажете. Я, Мы не будем даже портить нас с вами этим вопросом. Но если людям по убеждениям это близко, то это только их личные проблемы, правильно? ну просто потихонечку их проблемы становятся нашими проблемами.
Единственное, что мы можем с вами, это, как говорится, быть крепкими духом и отстаивать свои убеждения даже каждый день, вставая и чистя, боже, как это некрасиво, и почистив зубы. Понимаете, надо плясать всегда от себя, вот и все. Ну, Но это согласен мое с вами. убеждение. Я могу что-то изменить в этой тенденции? Я меняю это таким образом, что воспитывая дочь, для нее отец ее, мой муж, это пьедестал, это герой, это мужчина с большой буквы. Я проповедую такие ценности и надеюсь, что это достойные плоды в свое время даст. Вот это то, что я пляшу от себя. Как-то так. Ну, я очень рад, что у нас состоялась такая беседа. Очень рад, что есть на Украине. И я вот думаю, таких людей много. И дай бог, чтобы было еще Да. больше. Берегите себя. Не так много, как хотелось бы. И вы кашляйте пореже. Всего вам хорошего. До свидания. До свидания.